ну что, все готово. Суперфлотом с сеткой самоклеющейся все сделал, все стыки, все прилегания. Вот. Осталось только железные уголки сделать по кругу, и все. Можно будет делать финишную отделку. Вот так вот получилось. Вот этот зазор. Вот он. В принципе, смотрится неплохо. Ну, как в любом случае, он все под покраску будет, его будет минимально видно. Вот он здесь такой маленький.